的美，美在光芒无映的大草原，美在奔腾不息的骏马，更美在热情好客的各族儿女。那么接下来，После прохождения дистанции 220 километров, хотя путь и был невероятно трудным, меня глубоко поразила красота родных пейзажей, которые открывались по пути. Мы проезжали мимо озера Махыцинь, парящих в облаках степей, пещеры водного завеса и долины диких волков. Хотя я и выросла здесь, многие из этих мест я сама никогда не видела. Это было захватывающее и прекрасное зрелище. Еще одно сильное впечатление – это теплота жителей Чжаосу. Во всех населенных пунктах, через которые мы проезжали, нас встречали пастухи и их дети, которые всю дорогу подбадривали нас вдоль обочин. Я почувствовала их искреннее гостеприимство, и это очень меня тронуло. Это дало мне решимости пройти этот путь, чего бы это ни стоило. 累不累？累，人累。累，马也有点累了。加油！那马要不喘的话，可以等它。好。 Самым трогательным моментом для меня стал последний день соревнований, последние 20 километров. Я чувствовала себя совершенно измотанной, и мой конь тоже был очень утомлен. Когда я думала, что больше не смогу, появился маленький мальчик. Они были волонтерами, и он постоянно кричал мне с обочины: «Сестра, вперед! Ты самая лучшая! Верь в себя!» Это невероятно меня обрадовало. Красоты Чжаосу и его гостеприимные жители – это настоящее лицо нашей родины Чжаосу, родины небесных коней. И вот благодаря его поддержке я выдержала до конца, дошла до финиша. Я получила свою заслуженную медаль, и я ощутила такую гордость за себя и такую огромную гордость за свою родную землю. 你太勇敢了，真的太优秀了。他爸很激动，我也激动。那下次这场比赛你还想不想参加了？想，还想呢。当时呢，我感觉他太瘦了，感觉他肯定走不下来，有点担心。没想到他坚持下来了，而且还在前面。跑下来发现确实真的不容易，很不容易。累是真累，开心也是真开心。我们脚下的昭苏，这片被誉为天马故乡的土地，正以天山北麓的广袤草原为舞台，以古丝绸之路的千年文脉为底色。После этих соревнований я почувствовала прогресс в верховой езде. Раньше я каталась для удовольствия или тренировалась на песчаных или грунтовых дорожках. Всегда ровное покрытие, и я даже не представляла, что будут такие высокие горы и крутые подъемы. Так что это стало для моих навыков верховой езды настоящим прорывом. Я могу сидеть увереннее. У нас многие знают, уметь крепко держаться в седле, значит по-настоящему ездить верхом. У меня есть еще одно большое достижение. Я стала намного увереннее в себе, чувствую, что стала сильнее. Если я смогла преодолеть такую долгую дистанцию, то думаю, что в будущем, занимаясь другими делами, я смогу полагаться на свою волю и доводить начатое до конца.